Есть песенка, незаслуженно забытая. Без нее ни одна наша кухонная посиделка не проходила. С 86-го, наверное, года. Вот, пели ее «Аквариум». На музыкальном ринге, помню, мы первый раз ее услышали. Вот. Но она нам так понравилась, мы с друзьями ее пели постоянно. 10 стрел. Десять стрел на 10 ветрах, лук сплетенный из ветвей трав, он придет издалека. Меч дождя в его руках, белый волк ведет его сквозь лес. Белый гриф следит за ним с небес, с ним придет единорог. Он чудесней всех чудес. Он чудесней всех чудес. Он войдет на твой порог.